Компания Invicta является крупнейшим в Европе производителем каминных топок и печей каминов из чугуна. Собственное литейное производство, оснащенное современным оборудованием, конструкторские и дизайнерские отделы, а также испытательная лаборатория позволяют не только производить изделия самого высокого технологического уровня и качества, но и постоянно обновлять модельный ряд на основе оригинальных дизайнерских решений. История компании берет начало в 1924 году. За прошедшие десятилетия Invicta накопила бесценный опыт в производстве каминных топок и печей, результатами которого щедро делится со своими покупателями. Вся продукция компании производится на заводе в городке Дончери на северо-западе Франции в районе Шампань-Арденны и имеет соответствующую маркировку, подтверждающую французское происхождение товара. С 2002 года компания «Эко-Камин» является эксклюзивным дистрибьютором продукции Invicta на территории России. В этом обзоре мы представляем печь-камин Брэдфорд. Брэдфорд – элегантный, стильный камин традиционной классической конструкции. Как и вся продукция Invicta, Брэдфорд отличается неповторимым дизайном, в котором ощущаются как нотки XIX века, так и современное звучание. Печь-камин представлена в 3 цветовых вариантах. Основной цвет – антрацит, покрытие термостойкой краской, а также 2 варианта с покрытием термостойкой эмалью – красной и слоновая кость. Конструктивно все 3 варианта идентичны и отличаются только покрытием. Брэдфорд полностью изготовлена из высококачественного чугуна. Благодаря двойному чугунному корпусу эффективно прогревает помещение. Внутренняя чугунная топка забирает на себя основную температурную нагрузку. Внешний чугунный корпус играет роль конвертера и аккумулирует тепловую энергию. Потоки воздуха проходят через двойные стенки печи и эффективно нагревают помещение. Толщина стенок топки не менее 8 мм. Вес 167 кг. Размер: высота 690 мм, ширина 730 мм, глубина 580 мм. Большой размер топочной камеры позволяет использовать паление более 50 см. Стильный ограничитель дров предотвращает выпадение углей при открывании дверцы. Мощность Брэдфорд 9 кВт. Хорошо подходит для российских условий, где холодные зимы не редкость. Указанной мощности достаточно для обогрева помещения объемом до 200 кубических метров. Дверка топки литая, чугунная, с большим термостойким стеклом, позволяющим в полной мере насладиться завораживающей игрой огня. Плотное прилегание дверцы к фасаду камина обеспечивает термостойкий уплотнительный шнур. Дверца снабжена удобной, отделанной деревом ручкой. Французские мастера уделили внимание каждой мелочи. Под дверцей расположена небольшая полка, дань классическим традициям каминостроения. За дверкой на фасаде камина расположена ручка управления системой «Чистое стекло». Через специальный канал теплый воздух попадает на стекло, препятствуя образованию на нем сажи. Как и вся продукция компании Invicta, Брэдфорд снабжен современной системой вторичного дожига. Подогретый воздух через отверстия, расположенные на задней стенке топочной камеры, подается в верхнюю часть пламени. Тем самым происходит дожиг не сгоревших ранее продуктов горения, что обеспечивает экономное расходование дров, высокий КПД, уменьшение выброса вредных веществ в атмосферу и позволяет использовать печь в режиме длительного горения. Подтверждением высшего уровня эффективности и экологических параметров печи камина Брэдфорд является европейский сертификат 7 звезд «Зеленое пламя». В верхней части топочной камеры расположен пламя-рассекатель, дефлектор, препятствующий прямому попаданию пламени в дымоход. Тем самым формируется оптимальный воздушный поток в камере, снижаются потери тепла и защищается дымоход от перегрева. Ручка регулировки подачи воздуха на горение расположена в нижней части камина. Первичный воздух на горение через колосниковую решетку попадает в топочную камеру. Брэдфорд снабжена большим зольным ящиком, который позволяет легко и быстро удалить скопившуюся золу. Для удобства монтажа в Брэдфорд предусмотрено 2 варианта подключения дымохода – верхнее и заднее. Диаметр дымоходного патрубка составляет 150 мм. Печь-камин Invicta Брэдфорд имеет европейский сертификат и гарантию производителя 5 лет.
Брэдфорд сочетает самые современные технологии в каминостроении, изящный, притягивающий взор дизайн и демократичную цену. Отличный выбор как на дачу, так и в загородный дом. Классическая, полностью чугунная печь-камин с двойными стенками.